звучала песня «Станочек», и Максим просто он не говорит, что он эту песню поет в другой программе «Золотом веке советского танго». В этой программе звучали песни про женщин. Дуня, Марфуша, Марусечка и так далее. И вот конферансье, который вел этот концерт, он сказал, сейчас прозвучит песня «Станочек», это тоже про женщину. Мы специально ездили в Италию вместе с Максимом. Вот, были там в итальянских библиотеках и нашли песню, которую никто никогда в жизни не исполнял. Итальянскую песню, неаполитанскую, старинную. Песня называется «Io piango», то есть что в переводе означает «я плачу». Слова этой песни мы выучить до сих пор не можем, вот, Максим. Вот, но мы ее сейчас можем, спеть. Пойте. Вот, значит, музыка... Ну, кто-то, там написано, что traditional, то ли это народное. Вот. Но есть подозрение, что одним из аранжировщиков этой песни есть такой замечательный итальянский композитор Алессандро Новичини. Вот. А перевод этой песни, мы пытались ее перевести на русский, не смогли. Вот, вот автор слов Эдуардо Сименони. Песня называется «Io piango», «Я плачу». Исполняется впервые, да, мною, да. Ricordi ancora il dì che ci incontrammo, le tue promesse, ricordi ancora. Io piango, amore, te ricordi ancora, io piango, perché i tuoi baci non cerco, io piango, sogno un altro ideal, perché se tu non ama più, ma t'amo più. Ma più, ma t'amo più. Io piango, io piango. Ma più, ma t'amo.